Как продать студию в Краснодаре за 7 миллионов 300 рублей? Сейчас я вам покажу. Смотрите, жилой комплекс «Достояние» — это студия свободной планировки 42 квадратных метра. Ее перепланировали, то есть сделали отдельную спальную зону, поставили стеночку. Здесь сделали гостиную, общая площадь здесь 30 квадратных метров. Гостиная зона, кухня, выход на балкон просторный, здесь прихожая 6 квадратов и санузел 4 квадратных метра. Вот такая студия стоит 7 миллионов 300. Готовы ли вы переплачивать за «Достояние» такие деньги или нет? У меня есть аналогичные квартиры в Парке Победы за 5 миллионов с ремонтом, в Ракурсе также рядом за 4 миллиона рублей. Если не хотите переплачивать, обращайтесь ко мне, номер указан на экране.